Итак, мы на легендарной Пронской Ниве с ребятами приехали за водой в источник. Пойдемте, ребяточки. Все бутылки взяли? Мороз и солнце, день чудесный. Ну где ты взял-то воду, друг прелестный? Водичка с того источника. Ну как, получается набирать? Получается, конечно. Сегодня у нас солнечный, морозный день. Снег хрустит под ногами. Но морозец такой мягенький. Не такой, как вчера в Москве был.